что, здравствуйте, ребята! Все звуки мира из этой машины исходят. Задиры, что-то по навесному и так далее. Брядничит сильнейшим образом. G4 KD, автомат, Церата, 2011 год, 184 по одометру, 1000. В общем, страшный звук, страшный бряк, я бы сказал. Что сейчас? Сейчас мы будем разбирать, сейчас мы будем дефектовать, что, где, в каком состоянии, смотреть и уже принимать решение, что оно надо менять, что не надо менять. Давайте заглушим, не будем бедолагу мучить. А как серпом по яйцам этот звук прям сильно стучит. В общем-то, будем, понятно, что поршня брякивать, будем смотреть на распредвалы, на коленвал, на вкладыши, на ГРМ, на насос масляный, на навесное, что тут у нас свистит, пердит, чихает и так далее. В общем, работаем. Ребят, разбираем автомобиль. Так, фишки, проводка, все вроде бы целое. По навесному обгонная муфта заклинила. Ролик один под замену, остальные не шумят. Помпа не шумит, не бежит. Не вижу ничего такого я. Далее один обогреватель убрали, чтобы не мешался. Цепь у нас видно, наполовину вышел натяжитель. Это много для КД мотора, ну 50%. Поэтому в данном случае будем менять полностью комплект ГРМ. Сейчас что мы делаем? Сейчас мы убираем распредвалы, ГБЦ, смотрим на цилиндре, что происходит там у нас. Продолжаем разбор. Ребят, ну что, сняли мы ГБЦ. Что мы тут видим? Мы тут видим ничего хорошего. Все задраты цилиндры, вообще поголовно. Ну, тут уже просто масло набежало, не так видно, не так слышно, вернее. Вообще в устные задраты. 3 цилиндра, первый более-менее, но тоже задрат. Вот такая вот песня у нас случилась здесь. Распредвалы более-менее живые, ничего там страшного нету в них, это хорошо. Сеточка у нас ВВТ была забита в клапане. Будем промывать, но сама сетка целая, слава богу. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на колено вкладыши. Ну что, разобрали мы полностью мотор. Так, что у нас тут по задирам? Ох как тут сильно. Ну это по звуку было слышно, что прям тут все печально, особенно второй и третий цилиндр. Вообще все. Прогибы посмотрели после мойки, то есть опять вот эта часть, центральная часть заварена, поэтому фреза будет делаться обязательно. Маленечко его помыли в мойке, большую грязь убрали. Далее колено, все в размере, но при этом вкладыши, ребят, они под замену пойдут. Потертые, хорошо видно, что масло кидало. Перекладочка сильнейшая была у данного двигателя. Здесь тоже видно, что масло вымыто поршня. Прям хорошо. Вот он у нас третий. Бах, видно, да? Ну, стучал капитально мотор. Бах, бах. Вот такая вот песня. Рассухарим головку, посмотрим на нее и уже примем решение, что надо менять, что надо делать, составлять список работ, запчастей и отправлять клиенту на согласование. В общем, ничего нового, все как у всех, все как обычно. Будем сейчас приступать к работе, к восстановлению двигателя. Ребят, ну что, пришло время собирать у нас Церата, все готово, отмыто, загильзовано, тут у нас все отмыто, все чисто, тут тоже отшоркано, было очень много налета на блоке, то есть это все только железной щеткой убирается. Красивый, новый чистый хон, отверстие под масло форсунки, масло форсунки у нас на резьбе садится. Постель распыляет на выпускную сторону, на нагруженную. Колено сейчас промываем спиртовыми очистителями, промываем, продуваем. Все это дело обязательно. Занимаемся подбором вкладышей. По корню у нас 3 сотки. Шатуна самый полный берем, там в районе 4,5-5 соток будет. Сейчас извлекаем поршня старые из шатунов. Шатуны в мойку. Запрессовываем новую поршневую, поршневая автовелк. По поршням у нас 4-5 соток зазор, в кольцах, в замках обязательно проверяем. Там будет в районе 2,5 нас интересует зазор. Если его там нет, то алмазными нафилями торцы подтачиваем. Если зазор будет маленький в кольцах, то в круг при хорошем нагреве задерет цилиндры. Так, в принципе все. Давайте будем приступать. Все зазоры я вам сказал, всю информацию сказал. Давайте будем приступать к работе. И покажем вам уже собранный готовый блок. Работаем. Ребята, что, блок у нас собран. Никаких нюансов нет. По вкладышам все подобрано хорошо. Вращается одной рукой. Никакой пыли, грязи. Чистенький, красивый хон и маслица. Так, что у нас? Сейчас ставим
пластину для автомата, монтируем все это дело на автомобиль. И покажем вам уже ГБЦ. ГБЦ также у нас полностью капиталилась. Еще раз повторюсь, по зазорам 3 сотки, корень в районе 5 шатунные. Кольца подравнивать не пришлось, зазоры все как надо. В общем-то, работаем дальше. Ребята, ну что, блок мы установили на автомобиль. Здесь маленечко продули, промыли. Всю большую грязь 1, 4 вывели вверх, обезжирили. Помпа стоит у нас. Крепление выпуска, защитный кожух, все это дело поставили. Датчик коленвала, естественно, тоже установили. Отверстия под ГБЦ болты продуваются, когда блок моется, из мойки достается. Естественно, там и вода, там и стружка, там и масло, там может быть все что угодно. Обязательно надо продувать, чтобы блок не треснул. Бывает такое, что не продувают, либо трескается блок в этих местах, либо ломается болт. Ну, и та ситуация неприятная. Так, далее. Головка у нас полностью капиталилась. Шарошились седла, фаски снимались, после этого все это дело притиралось, естественно, клапана все в станке чистили обязательно, сальники заменили, зазоры выставили 0,3 выпуск, 0,2 впуск, сама по себе ГБЦ ровная, поэтому фреза не потребовалась, обезжириваем обычным растворителем, болты мобиловской смазкой, далее прокладка, естественно, только оригинальная, только корейская, никакого Китая мы не ставим, потому что и Китай, кстати, вот это вот, в данном случае можно отличить у КД. Есть свои нюансы. Это именно Корея. Брызгаем клеем, слабые места промазываем герметиком и приступаем к протяжке головки. Пока протягиваем, по правой стороне собираем все остальное. Работаем. Ребят, ну что, ГБЦ мы поставили. Обратно подогреватель установили, как он был. На хомуты поставили. Шланги мы медили, где заходил в печку, а где у нас заходил на корпус термостата. Все поставили, как оно и было. В общем-то, ГБЦ протянули, по зазорам пробежались, 0,3 выпуск, 0,2 впуск, все замечательно. Установили полностью новый комплект ГРМ, все по меточкам, все хорошо. Сейчас что мы делаем? Ставим переднюю крышку, клапанную крышку и навесное. Основное, столб мотора мы собрали, это самое главное, осталось мелочи. Здесь, конечно же, втираться неудобно, двушка стоит, очень мало места, и спереди, и сзади. Запихали прямо в притирочку сюда. В общем-то, все идет без сложности. Собираем дальше и показываем вам уже запуск автомобиля. Ребят, ну что, мотор мы собрали полностью, все готово к первому запуску. Масло, антифриз залили, старый из бачка выкачали, новый сначала изначально через верхний патрубок заливаем, потом остатки в расширитель. Еще подогреватель стоит высоковато, поэтому прокачает 100% уйдет. Дроссель помыли, воздушный новый, ролик, обгонную муфту заменили, ремень новый. Что еще тут? Да, в принципе все. Все стало на свои места, все защелочки, фиксаторы, все везде целое, слава богу. В общем-то, ремонт у нас вышел там что-то в районе 150-160 тысяч, за все, 160, по-моему, там с копейками, за все про все, за все материалы, работы и так далее. В общем-то, обкатка 3000, не более 3000 оборотов через 200 километров, заменить масло, масляный фильтр, потом его менять раз в 7000, не реже. Ну и по маслу, к сожалению, посоветовать что-либо, какую марку, сейчас прямо неблагодарно это дело, очень много подделок, поэтому только допуски, опять B5, 5.30 лето, нулевка зима, и все у вас будет нормально. Главное, чтобы это была не подделка. Ну, в русские масла мы не советуем заливать. Кто-то говорит, на тестах она себя хорошо показывает, на тестах это одно, а вот именно на практике это совсем другое. Горит оно, все российские масла горят, на китайских присадках ничего хорошего в этом нету вообще. Поэтому имейте это в виду. В общем-то, раз в 7000 его менять. Если уж российские масла, то, мне кажется, они даже 7000 не доживают, начинают уже терять свои свойства вообще капитально. 95-й бензин, воздушный масляный фильтр хороший, не какие-то дешевые аналоги, а именно что-то хорошее, дабы меньше пыли сосал мотор дальше, больше, лучше фильтровал, потому как есть такие фильтра, наподобие Портсмала, что-нибудь такое, там фильтрующего элемента вообще в фильтре нету, там тончайшая бумага и практически ничего нет. Ну что, давайте будем запускать. Первый запуск автомобиля у нас. Опа, ключ в кармане, вроде бы. Так, ключ. Вот он, друг. Что, ты не видишь, что ли его? Ага, увидел. Так, климат off. Ну что, давление есть, аккумулятор есть, пробуем. Так, давление-то пошло. Задняя банка, что ли, маленько подрыкивает. Ну, самое главное, мотор работает тихо.
никаких посторонних шумов, бряков, стуков, ошибок нет. Сейчас будем греть до рабочей температуры, термостат откроется, закроется, печка горячим подует. Ну, опять-таки, прокачать только на ходу, это надо будет, чтобы растрясло весь антифриз, чтобы прокачало вот этот подогреватель, который сверху задрот там. Главное проверить на течи, сальники, прокладки и так далее. Ставить защиту, машину можно будет выдавать. Давайте, наверное, послушаем снаружи, да закончим. Пробег у нас 184 по одометру, 2011 год выпуска, автомат. Оп. Да, задняя банка. Работает ровно, работает тихо, это самое главное. Ну что, на этом можно заканчивать серию. Очередной кореец у нас готов выезжать. В общем-то, никаких сюрпризов нет. Машина работает хорошо. До новых встреч, до свидания.